Далее представляем вашему вниманию брифинг оперативного штаба по эпидобстановке в республике. Узнаем, сколько человек заразились коронавирусом за минувшие сутки и принимаемых мерах против инфекции. Лена Николаевна, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, ситуацию с коронавирусом в республике. Добрый день, уважаемые жители республики. За последние сутки госпитализировано 97 человек. Это 3,4 от общего количества выявленных случаев новой коронавирусной инфекции. За сутки 2870 случаев выявлено. А за сутки 47% новых случаев заболевания зарегистрировано в городе Якутске. В районах республики 53%. 11 февраля лечение в стационарах получили 6,2% больных. В амбулаторных условиях лечится 93,8% больных. За сутки выздоровело 4816 человек, а накануне 4570 человек. Несмотря на большое количество случаев заболевания, скорость распространения инфекции, у большинства заболевших регистрируется относительно легкое течение. Это в первую очередь обусловлено вакцинацией против новой коронавирусной инфекции. На сегодняшний день первым компонентом привиты 81,5% взрослого населения республики. Что касается ревакцинации, то на сегодняшний день прошли ревакцинацию 135 089 человек. Это 57% от общего количества лиц, у кого наступил срок ревакцинации. Отмечается низкий темп ревакцинации в следующих районах. Это Нерингринский, Мегино-Кангаласский, Алданский, Аймиконский, Мирнинский, ну и, конечно же, в городе Якутске. Необходимо обязательно в срок пройти повторную вакцинацию для создания устойчивого иммунитета. Уважаемые жители республики, в выходные дни вышли изменения, вышло временные изменения в порядке выдачи электронных больничных листов в соответствии с приказом Министерства здравоохранения Российской Федерации. И если при появлении симптомов острой респираторной вирусной инфекции нужно будет обязательно позвонить по номеру 122 для проведения аудиоконсультаций, и пациентам с симптомами острой респираторной вирусной инфекции легкой степени открывается больничный лист на 7 дней дистанционно, после дистанционной консультации с врачом. И если состояние больного не улучшится, и к нему должен быть направлен врач для очной консультации, оценки состояния здоровья, коррекции лечения, отбора анализов на COVID-19 и решения вопроса о госпитализации. Через 7 дней при выздоровлении и отсутствии симптомов больничный лист закрывается, также дистанционно. Уважаемые жители республики, мы призываем вас, чтобы вы берегли себя и своих близких. Спасибо. Это был брифинг по эпидобстановке в Якутии, но мы идем далее, переходим к выпуску новостей. И вот его основные темы. Новые вертолеты. Единая дальневосточная авиакомпания закажет серию вертолетов для работы в местном климате. 80% готовность. В Якутске завершается строительство школы в микрорайоне Прометей. Мероприятие по сохранению и воспроизводству охотничьих ресурсов. Охотники Хангаласского Луса поддерживают животных на протяжении всей зимы. Единая дальневосточная авиакомпания закажет на Улан-Удэнском авиационном заводе серию вертолетов для работы в местном климате. Об этом сообщил замминистра России по развитию Дальнего Востока и Арктики Анатолий Бобраков. Он подчеркнул, что будет создана специальная серия, обеспечивающая эксплуатацию в климатических условиях ДФО. Вертолетный парк Единой дальневосточной авиакомпании сейчас составляет 43 единицы. Срок эксплуатации 35 из них превышает 30 лет. По словам Бобракова, в ближайшее время эту технику нужно заменить.
9 февраля первый заместитель министра ЖКХ и энергетики Якутии Виктор Романов принял участие в отчете правительства республики перед жителями Булунского района. Жителей поселка Тикси волновали вопросы строительства канализационных очистных сооружений и капитального ремонта многоквартирных домов. Виктор Романов сообщил жителям, что ведомством совместно с ГУП ЖКХ республики прорабатывается вопрос возможности реализации строительства объекта с привлечением средств государственной корпорации. В текущем году предприятие планирует приступить к проектно-изыскательным работам объекта. Также ставились вопросы о замене дизель-генераторов в дизельной электростанции. Как сообщил Романов, в текущем году и в 2023 в планах у Сахаэнерго заменить 5 дизель-генераторов из 6. В Накыне вахтовые работники заселились в новое общежитие. В нем есть система теплый пол, датчики экономии электроэнергии, душевые, новая мебель и бытовая техника. Сотрудникам вахтового поселка условия понравились. Евгения Федотова – одна из первых, кто попросил руководство о переселении в новый корпус. На строительство и обустройство общежития «Алроса» предусмотрела 215 миллионов рублей. Завершается строительство школы в микрорайоне Прометей. Трехэтажное здание общей площадью около 15 тысяч квадратных метров рассчитано на 990 учебных мест. На сегодняшний день готовность объекта составляет 80%. Современная школа состоит из 5 блоков. Это блок для начальных классов, спортивный общий отсек со столовой, административными и учебными кабинетами. В школе установлены большие панорамные окна, 2 спортивных зала. Также отведены холлы для активного отдыха. Сейчас рабочие завершают монтаж системы отопления и вентиляции. Ведется укладка плитки и монтаж водоотведения. 990 мест – это подразумевается 3 класса комплекта по 30 детей, по 331 комплект получается. И итого у нас планируется в одну смену 990 детей. У нас национальная программа подразумевает строительство объектов с учетом того, что дети будут обучаться в первую смену. Имеются все виды благоустройства, и спортивные площадки, и беговые площадки, и все игровые. В полном комплекте. К новому учебному году дети пойдут в эту новую школу. На сегодняшний день строительная готовность составляет порядка 80%. Уникальные проекты руками школьников. В якутском кванториуме старшеклассники изобретают устройства и изделия, способные значительно улучшить жизнь всей республики в целом. Несколько лет воспитанники клуба работают над созданием альтернативных источников света на городских улицах и уже умеют успехи. Подробности смотрите в сюжете Мадины Халиковой. Как превратить недостатки в городе в достоинство, эти школьницы знают наверняка. Якутск – один из немногих муниципалитетов, где коммуникации находятся снаружи. Это трубопроводы и теплотрассы. Вот и решили старшеклассницы использовать особенность столицы во благо и разницу температур в водопроводных трубах применить в качестве альтернативного источника энергии для освещения улиц. Наш проект, он создан с помощью элементов пельте. Это такое устройство, такой металл, который при разнице температур выводит электрический ток. И с помощью него мы решили сделать дворовые лампы. Подтолкнул девушек на изобретение личный опыт, ведь в Якутии зима длинная и темное время суток преобладает, а не все улицы и переулки достаточно освещены. Сделать город безопаснее – такова цель проекта. В нашем городе система трубопроводов является нарушенной. Мы решили это использовать в благих целях, чтобы выгодно использовать тепло труб, которое ненужное тепло труб, которое выделяется при этом. Мы решили остановиться именно на этой идее, потому что она нам показалась наиболее уникальной. И такого, как я считаю, такого в мире еще нету. Только в этом году работают члены Energy Quantum над 6 проектами. Среди них и известный пуховик с теплоэлементами. Помогают во всем наставники. Мы можем заниматься любыми проектами с детьми, лишь бы они сами решали, чем бы они в будущем хотели бы заниматься. Например, проект может перекликаться с их будущей профессией в высшем учебном заведении. В таком случае у ребенка желание заниматься проектной деятельностью намного больше. Старшеклассникам эти занятия помогают определиться с профессией, попробовать себя в научных изобретениях, прокачать навыки, а также набрать баллы для портфолио. Кроме того, это большая возможность создания собственного стартапа, ведь проектами могут заинтересоваться инвесторы и помочь в их реализации уже на внутреннем и даже внешнем рынках. Мадина Халикова, Семен Семенов, Якутск.
Охотники Хангаласского улуса принимают участие в проведении мероприятий по сохранению и воспроизводству охотничьих ресурсов. Уже традиционно они обустраивают кормушки в местах охоты и наполняют их специальным кормом, чтобы в холодное время года дикие животные могли подкрепиться. Таким образом, охотники поддерживают животных на протяжении всей зимы. В этот раз наполнять кормушки с ними отправилась моя коллега Виолетта Засимова. Мероприятия по охране и воспроизводству охотничьих ресурсов проводились ранее только лишь госинспекторами. Но с прошлого года Минэкологии начало привлекать и охотников-любителей. Что включают в себя эти мероприятия? Во-первых, обустройство подкормочных площадок на охотничьих угодьях и периодическое наполнение их сеном, ветками, солью и зерном. Во-вторых, заготовка сена и веточного корма в летний период. В-третьих, охотники могут принимать участие в зимнем маршрутном учете, то есть содействовать мониторингу численности зверей и птиц. Взамен Минэкологии предусматривает для охотников, принимавших участие в перечисленных мероприятиях, поблажки при распределении лицензий. В прошлом году из Хангаласского улуса изъявили желание участвовать в мероприятиях 18 человек. Среди них был Сергей Землянский. За прошлый год мы соорудили 5 кормушек, создали подкормочные площадки, заготовили сено, веточный корм. Ездили, смотрели следы пребывания. Зверь приходил, кормился. В общем, успешно очень все прошло. В этом году с района заявки подали аж 92 человека. Евгений Павлов, охотник со стажем 17 лет, впервые принимает участие в подобных мероприятиях. Как правило, охотники работают в группе по 4-5 человек. Группа Евгения успела соорудить 3 подкормочные площадки. Я купил мешок зерна, соль купил, сено у друга взял. Занимаемся. Уже второй выезд. И кормим потихонечку. Делаем кормушки. Сейчас планируем еще в середине месяца съездить. Еще 2 кормушки сделаем. Хоть и Евгений новичок в этом деле, но у него уже есть свое видение на обустройство кормушек. Я предпочитаю максимально приближенно делать к естественным условиям, допустим. Без досок там стараюсь. Корой навес сделал, ветками там закрыл. Корыто я сделал из сухого дерева упавшего. А почему вы против досок? Доски все равно, их везешь, там пилорамы пилят туда-сюда как-то. Неестественно все равно. Зверь может пугается там или что. А так более естественно. Мероприятия длятся с января по август. Затем идет отчетный период. Мы готовим отчет. Все наши выездные эти мероприятия мы фиксируем на фото, видео. В конце мы все скидываем на карту, либо на диск. Бумажный вариант отчет и цифровой. Отправляем в Министерство экологии. Там уже рассматривают. И на основании выполненных работ выдает квоту на добычу. В прошлом году наша команда получила разрешение на лося. В сентябре охотникам, принимавшим участие в мероприятиях по поддержанию и увеличению численности охотничьих ресурсов, распределят треть от общего количества лицензий. Например, в прошлом году разыгрывали 71 квоту на добычу косули, 18 квот на добычу лося и так далее. Ежегодно количество лицензий разнится. Все зависит от итогов зимнего маршрутного учета. Виолетта Засимова, Федор Тарасов. На этом у нас все. Мы продолжим следить за событиями. Оставайтесь с нами.